Знакомый крик, верно? В кинематографе его называют криком Вильгельма. Это один из самых известных звуковых эффектов, получивший свою популярность еще в прошлом столетии. Эффект был назван в честь персонажа фильма «Атака у реки Фезер», рядового Вильгельма. В одном из эпизодов его ранят стрелой, и в кадре раздается уже знакомый нам крик. Эффект стал популярен после выхода «Звездных войн», а затем появился во множестве других известных проектов. Среди них «Властелин колец», «Индиана Джонс» и даже «Мадагаскар». Список довольно длинный. Крик Вильгельма стал важной частью истории кинематографа и своеобразной пасхалкой голливудских звукорежиссеров.